17 марта 2021 года в Южной Корее компания сослуживцев корейских ВВС вечером отправилась на корпоратив в ресторан. В этой компании в тот вечер также была девушка. Девушка даже не обязана была присутствовать на этом корпоративе, но вышестоящее руководство заставило ее быть там в тот вечер. После корпоратива они сели в служебную машину, где один из сослуживцев на заднем сидении начал домогаться до этой девушки. Он трогал ее за грудь и гениталии и пытался поцеловать. Девушка начала кричать и выскочила из машины, на что сослуживец, который к ней приставал, лишь начал над ней смеяться и говорить, чтобы она обратилась в полицию. Водитель, находившийся за рулем, впоследствии на допросе говорил, что якобы он ничего не слышал. Видимо, боялся, так как сослуживец, который приставал к девушке, был старше всех по званию, видимо, какой-то офицер. Выяснилось, что подобная ситуация произошла уже во второй раз. Вышестоящее руководство просило девушку не поднимать шумиху, потому что вдобавок ко всему сам корпоратив был незаконным из-за ограничений, связанных с пандемией. Отец этого сослуживца тоже пытался договориться с девушкой, объясняя это тем, что у его сына могут быть проблемы с карьерой, и что это, видимо, для него не является такой большой проблемой. Сам сослуживец после этого шантажировал девушку и говорил, что в случае чего он просто уйдет из армии и будет заниматься бизнесом со своим отцом, или в крайнем случае убьет ее, а потом убьет себя. Девушка, естественно, обращалась в полицию, но по какой-то причине разбирательство этого дела затягивалось. Девушка посещала психолога и продолжала ходить на работу, и каждый день видеть там этого сослуживца. Его даже не перевели в другое место. Все это продолжалось где-то месяц, а в апреле девушка вышла замуж. Они не делали с мужем церемоний, просто расписались, а на следующий день после свадьбы девушка покончила жизнь самоубийством, записав все это на камеру. Ее обнаружил муж, который пришел утром домой с ночной смены. Он тоже был военный и работал в том же месте, что и его жена. Есть предположение, что муж тоже просил девушку забыть об этом случае. Я ни в коем случае не пытаюсь очернить Южную Корею корейцев. Корея действительно потрясающая страна, которую я очень люблю, но идеальных стран не бывает. И если вы хоть немного интересуетесь Южной Кореей, как мне кажется, вы должны знать, что здесь проблема сексуального насилия стоит особенно остро. Да, вы можете мне сказать, что зачем я про это рассказываю, такое может случиться не только в Корее, абсолютно в любой стране, но я живу в Корее, поэтому в том числе я и рассказываю о том, что происходит в Корее. Очень жаль, что несмотря на то, что сейчас 21 век, в умах многих людей, не только в Корее, и в России, и в абсолютно любой стране в той или иной степени, в общем, в умах людей до сих пор остаются архаичные мысли о том, что если они достигли какого-то высокого положения, они имеют право творить всякую дичь, за которую они не понесут никакой ответственности. Очень хорошо, что мы сейчас живем в эру интернета, и о таких ситуациях мы узнаем сразу. В прошлом году в Корее был скандал с мэром Сеула, которого обвиняли в сексуальных домогательствах, и выход из этой ситуации, которую он нашел, это покончить жизнь самоубийством. Как мне кажется, если бы он действительно был невиновен, то он бы всю жизнь свою положил на то, чтобы доказать, что он этого не делал. А так получается, он убил себя, дело после этого, естественно, прекратили. Но этого ублюдка абсолютно не жалко. Преступник сам подписал себе смертный приговор. Жаль девочку, которую, по сути дела, изнасиловали, но которая не смогла добиться правды. Берегите себя и своих близких.